Привет, друзья мои! Сегодня у нас потеплело, плюс 19. Сразу хочется идти в огород, в сад, в палисадник, делать какую-то обрезку. И вот мое кострище. Обрезала сегодня ежевику, плодовые чуть-чуть деревья. Какой-то мусор собирала, сухие ветки. И сейчас вот жгу костер. И потом, когда это все перегорит, зола хорошо остынет, это будет у меня удобрение под огурцы, под помидорки. Ох, какой красивый костер, правда? Супер. Зато все перегорит. Вы знаете,